Бачимо другу зустріч. Наполон Олексій, Бывший чемпіон, Два роки назад він був чемпион області, В цьому этом году тоже он 1.16. Так, на том встрече продолжается с одному гейму. Упорная борьба, конечно. Но, тут тоже интересно там на столе. Народ начинает сходиться, потому что судья объявил, два часа приходит фотокорреспонденты с Высокого замка, Зика. И начнутся финалы этих встреч. Так, продолжаем, смотрим. Представитель жопы. Смотрите, готовы. Вот, как видим, богема за Алексея. Красный топ. У нас как мертвый. Ну, учитывая то природные данные Алексея не муховик 2,80. Поэтому топс у него 7 месяцев получается. Да. Да. возможность отыграть один день, но представитель Жоквы решил встречу продолжить. Прекрасная подача, хороший топ снимал. Но... Мимо. Сзади Гордиенко там кричит. Так, по одному интересно, что прекрасный топский свой. Да, Алеша научился. Прекрасно. Ну это феноменальный удар. Наверняка уверенная игра Алексея. Молодой человек, вы что-то как этот робот все метете. А не все? Боец. У вас есть все шансы выйти в финал. Так, а на том у нас на первом столе. Зустрич. 2-1 за представителем Одессы. Он, правда уже Львовский, пошли на свою девушку Царева. 2-1. 2-1. За, за поглость. Ну, Сашковин товарищ хитрый, но может, все и играть с нами.